разбудили ароманы древних духов огня. Белый снег сделался алым. Когда ты вырастешь, может быть, дождешься меня. Если я вернусь, может, буду не совсем старым. Ты писала мне письма в синих конвертах, вкладывая вовнутрь листья шалфея. От ежедневного созерцания смерти наши лица, как буханки, черствели. Тебе было 17, а мне 42. Твой папаша оказался несговорчив, как кайзер. На душе осень, ты меня вспомнишь едва. И я передернул в окопе свой незаряженный шмайсер. Фройлейн, фройлейн, с кем теперь, где ты? Солнцем согретый нежный олимпийский цветок. Вместо твоих пирожных сырые галеты, вместо духов запах кирзовых сапог. Кому сколько осталось, нагукует банши, кому дуба дать, а кому листа на погоны, словно гигантских мясорубок ножи. В венском вальсе кружились три скиллионы, штабные крысы, отправляя нас на убой. С пьяными эсэсовками развлекались в гестапо, а мы как на работу снова и снова шли в бой, каждый раз возвращаясь Алфине да Капо. И вот однажды весною, вздохнув полной грудью, я сбросил в траву ранец и каску, но очередью кто-то меня срезал. Косою ты уже потанцуешь со мной, не подаришь мне свою ласку. Словно валькирии, медсестры, не чувствуя веса, уносят героев в медсанбат и Вальгаллу на бумажном самолетике, летящего в безумие Гесса, не остановят неприступные стены Шпандау. Когда оказался? Что-то я задумался. И строчку я забыл. Словно валькирии. Нет, нет. Я выдержу мхатовскую паузу и начну с того места. Хлопнуть еще рано. Когда отпустил мою руку Морфей, в ней остались железный крест из-за ранения ленточка, а из груди пробитый свинцовый трофей. Вот я и вернулся к тебе, моя нежная девочка. Чарующие виды заснеженных Альп. Я понимал, что это последний мой шанс. Но ты сказала так, словно сняла с сердца скальп. Я выхожу замуж, я больше не люблю тебя. Ганс.